Снимай на кровать. Знаешь? Да. Вот это поворот. Всем привет, с вами я, Коля, и я сейчас показываю вам видео, когда я ехал на море Азовское. Будет еще видео на Азовском море. Вот такая у меня была дорога, очень хорошая, мне понравилось. Мне очень нравится эта дорога. Хотя мы ехали 4 часа, я только приехал. Редактирую видео. Фух, вы сами видите, где мы только не бывали. Тут 65 картинок. Фух, я скоро умру от жары. Будет следующее видео на Азовском море. Не знаю, тут есть Wi-Fi, я выложу видео. По-любому. Жара. Ну, не знаю. Гляньте, как мы ехали. Подсолнухи. Вот эти желтые поля. Ну вот. Пока. Ой, пока. Потом будет пока в конце. Всем. Гляньте, это вышка. Подсолнухи, подсолнухи, подсолнухи. Деревья. Всякие машины мы ехали. Блин, я не знаю, что говорить. Жарко. Ну, в общем, всем пока-пока. С вами был я, канал Кай. Всем пока. Снимай на кровать. Знаешь? Да. Вот это